Сейчас у нас идет дождь. И Ира ездит на машине. Что, Ира, получается? Угу. Чуть-чуть. Так, она сильно не газует, она молодец. Она даже умеет включать дворники. Вот она даже газанула, и ей сразу понравилось. Я еще буду уметь ездить лучше, чем ты. Хорошо, газуй. Кто там едет, Дотя? Мама. Мама едет, мама, молодец. Тебя покатает ведь? Мама не наедет на бутылку? Нет. Молодец. Да, мам. Покатать меня. Меня? Меня. Рули налево, Ир. Ты же видишь, на дорогу выезжаем. Просто сейчас чувствую и газ, и руль. Все, больше нам ничего не надо. Что ты смотришь? Я на дорогу. Так ты на меня не смотри, что ты на меня смотришь? Я вижу, Кися. Вот бутылку, смотри, не наедь на нее. Ну, видишь, ты... Вообще я хочу. Ты хочешь за рулем? Да. Доченьки, ну-ну-ну. Пожалуйста. Потом. Ты ее никогда не садишь. Не ускоряй, не ускоряй. Езди медленно. Налево. Просто вот виляет и виляет. Ты чувствуешь руль и газ. Первый урок у нас руль и газ. Едем мы на первой передаче, но... Так нельзя, машина поломается. Не поломается. Я взяла эту бутылку до пива. Да? Да. Мама на нее не наедет. Я даже не буду ехать на бутылку до пива там поехать. Нет, ты не сможешь на нее наехать, потому что ты маленькая. У тебя ножки не достанут до педальков. Нет, мама такая будет там. Да, мама сама еще не умеет нормально ездить. Я такое сиденье делала. Надо я сейчас дам его до маме. Протри стекло. И вот там мама мне поможет. Ну-ну, куда? Да, мама. Да, мама поможет. Ты не сказала тебя, я сказала маме. Ты не сказала мне, а не сказала маме. Она говорит, я не сказала тебе. Я не сказала тебе, папа. Хорошо, молодец. Интересно посмотреть это со стороны. Протри стекло. Максим. Алло, Максим. Да. Через минут 15, а что? Ну, через минут 15-20. Давай, я позвоню. Давай. Хочешь, чтобы я его отвез, Монж до Алвор? Сейчас поедем, я его отвезу. Давай я его отвезу. Да. На первую передачу. А что, не приеду? Я уже сколько раз снилась. Левее, видишь камень? Вижу. Выбирай себе путь. Вот ровненький путь. Не выдумывай что-то. Вот чуть левее, Ира. Вот там же дорога. Там могут машины проехать. Ты обиделась?
козявка. Стеклышко не забываем протирать.